Ощущение, что это палата номер 6, минимум, и политиканство полное. Во-первых, по Европейской хартии органов местного самоуправления МЭР это хозяйственная должность. И вот это политиканство, заявление это полная глупость. Давайте разберемся в сути вопроса: вообще, что там произошло. Во-первых, зачем придумали два тура выборов? Но второй тон ну, очевидно: да, уже все аналитики сказали, что в этом нет никакого смысла. Но я вам Почему, могу сказать, да? что это часть, Почему, часть просто, потому что во время второго тура явка вообще ну, в среднем э, составляет меньше трети. И по сути ситуация нигде не изменилась по отношению с первым туром. Давайте рассмотрим результат первого тура, от, о чем мы вообще говорим. Вилкул набрал 45%, Вас, ваш кандидат набрал 10%. Ну так 10. подождите, он набрал 45. Вы мне скажите, Прекрасно. приблизительно а остальные... такой же результат был с «Березой». Я хочу вам я сказать, вам больше, я хочу вам если сказать, вы я вас не перебивал, вы, У вас была полемика, я специально сидел молча. 45 на 10 такой же результат был в Киеве, по сути. У Кличкова и Поистине. у «Березы». Как закончилось, мы знаем. Есть такое понятие, как экзитпол. Все экзитполы однозначно отдали Вилкулу 60%. Ваше заявление о том, что Вилкул нелегитимный мэр, ну извините меня ради бога, но в Украине действует принцип непрерывности власти. Он предыдущий мэр, поэтому пока не установлено ну, другое, ну, как минимум новый он, он мэр. Скажем так. Это Слово это новый первое. До дому. Второе. Давайте тоже анализировать. А кому выгодно пересчет и почему такие разницы? Я вам скажу по примеру города Киева в одном из районов. Когда вы устроили пересчет, я имею в виду БПП по инициативе, то получилось, что все бюллетени у «Березы», у оппозиционного блока при пересчете оказалось, порядка 30% оказалось испорченным. БПП один к одному сошлись. Поэтому это своеобразная технология. Давайте тоже обсудим, кто вообще считал эти голоса. В избирательных комиссиях 18 человек, по два члена от парламентских партий. Такие партии, как Батькивщина, «БПП», «Народный фронт», «Радикальная партия Ляшко», однозначно голосами утвердили то, что выборы состоялись и утвердили результат. Ни один европейский наблюдатель, в отличие от Днепропетровского, в кривом роге не зафиксировал ни одного нарушения. Более того, если происходит нарушение избирательного законодательства, то все э, жалобы подаются в тот же день и рассматриваются судами незамедлительно. Ни одного иска в ходе голосования не было. Когда посчитали голоса, когда поняли, что проиграли... Побежали обращаться в суды, что уже есть незаконно. Так я вам скажу, почему не считали, почему не обращались, если были нарушения. Потому что фальсификации были выгодны тем, кто не был уверен в своей победе. А когда Вилкул лидировал на 35%, когда его оппонент набрал 10%, да, и, и давайте... Это вчера, понимать, вчера... По кому это было выгодно. 5, да? ну, это Кроме это того, Вилкул история. с опытом. Вилкул очень уважаемый человек. А извините, ваш кандидат, как там было написано, активист, который занимается природоохранной деятельностью. Вилкул доказал ну, свою эффективность ну, и в по всем вопросам В Николаеве же это произошло.